Другие интересные факты, они также вот были, скажем так, в разные периоды уже прошедшего более чем десятилетнего периода в центре внимания общественности. Это вопросы о том, о тех же декларативных заявлениях, что якобы Верховный суд Украины в ноябре 2005 года прекратил значит, дела против Тимошенко в Украине. Так? Если помните, в конце 2005 года была собрана огромная пресс-конференция в Киеве, где Юлия Владимировна, другие руководители ЕСУ, потрясая какими-то бумагами в руках, но не давая их публике читать, заявили о том, что наконец-то совершилось великое деяние. Верховный суд на заседании двух коллег в составе аж 46 судей сказал, что никакого состава преступления в ее действиях нет и принял окончательное решение по делу. В разных местах, разными лицами это решение звучит в их интерпретации так, что суд то ли закрыл дело, то ли снял обвинение, то ли прекратил дело, то ли подтвердил ранее принятые решения о прекращении дел, в том числе и ранее принятые прокуратурой решения. Но это, опять-таки, была большая мистификация. К сожалению, когда мы в те годы не имея самого решения, и оно хранилось по семи замками. Не могли его почитать, тоже думали, что, наверное, Верховный суд дошел до такой же стадии, что на, начал называть черно-белым. Но оказалось так, что есть решение, даже два решения Верховного суда от 11 ноября 5 года. Но у них не говорится о том, что Верховный суд принимает решение о прекращении дел или о подтверждении каких-то прекращений дел. И наконец-то аж через 7 лет председатель Верховного суда. Пилипчук в начале апреля этого года было информационное сообщение информационное поле, заявил, что Верховный суд никогда не прекращал уголовных дел в отношении Лазаренко. Но для этого понадобилось, посчитайте, 2012 и 2005 год почти 7 лет. Возникает вопрос, что же вы молчали раньше, когда вот это впаривалось, грубо говоря, значит, населению, стало уже достоянием и в Википедии, можете открыть Википедию Википедии биографию Тимошенко, там написано, что как в русском, украинском, так и в английском варианте, что Верховный суд прекратил все дела в ноябре 2005 года. Есть литературные произведения, где это говорится, это стало предметом, скажем так, изложения и подтверждения в различных статьях у политологов, историков, документалистов и так далее. На самом деле это ложь прямая, грубая, топорная. Но более того, даже сегодня вот некоторые защитники Тимошенко, тот же Сергей Ласенко, который часто бывает у вас в Харькове, даже после того, как подтвердили вот компетентные лица, что дело не прекращалось, не, прекращалось, не такое решение суда, все-таки говорят неправду людям, что оно прекращено. Ну, для этого есть само решение, там оно написано.